Добрый день, дорогие друзья. Я пошел в один магазин, пока супруга с ребенком одевается. Ну, в этом магазине все было закрыто. Я имею в виду, сам магазин был закрыт на санитарный час, я так понял. Хочу супруге задать несколько вопросов. Сделать тест. Ответит она или не ответит. А может, и сыну сделаю. Ну, я думаю, она застесняется. Я направлю камеру в другую сторону. Когда она подойдет, я спрошу. Мне Игорь попросил, говорит, сделай, говорит, видео, говорит, чтобы твоя супруга показала знание языка или изучала язык. Ну вот, я решил проэкспериментировать. 18-й год, сентябрь месяц она учила. Что она запомнила, ну и одновременно, что сын. Ну, наверное, она не захочет снимать, чтобы я ее снимал на видео. Я, наверное, это... А, Эмили, I not take your video. I would like ask some question. Make test. You know some Russian word or not? Yeah, I know. What's the word? Как дела? Как дела? What is this English? How are you, I think. Yeah. What next? Как вас зовут? Как вас зовут? What is this? I think how old are you? No, not how old are you. Как вас зовут? Как вас зовут? What is your name? Yeah. Эмилин. Yeah. Next. Пока-пока, bye-bye. Ага, next. Спокойной ночи, good night. Good night, next. Good morning, добрый утро. Так, next. Good afternoon, добрый день. Next. Привет, hi. Привет, hi. Здравствуйте, hello. Yeah, hello. Нормально. Нормально. What is this mean? Okay. Okay, молодец. What is it? So, for example, I ask, what does it mean яблоко? Яблоко, I think apple. Apple, молодец. What does it mean хлеб? Хлеб? Yeah. Advertise? No, no. What does it mean? Хлеб. Bread. Ah, bread. Вода. Water. Water, молодец. What is this? Так. Арбуз. Watermelon. Молодец. Картошка. Tomato. I know, potato. Potato, молодец. Tomato, what does it mean? Картошка. Ну, картошка, да, потейто, потейто. А, помидор? Томейто. Томейто, yes. Морковь? Морковь? Yeah. Потейто. Ну, no, you tell potato before. You tell correctly. Потейто, картошка, it's correctly. What? Потейто, it's mean картошка, Russian. Yeah, Ганя, потейто, I answered you both. Дом? House. House, молодец. Машина. Car. Car, молодец. Мотоцикл. Мотоцикл. Yeah, motorcycle. Yeah, ну, the same, да? Yeah, the same. What else? На улице. Улица? На улице? Yeah. Well, what does it mean? Street. Street. Года is year. Года. Года? Year. Years, да. Not года. Ну да, if you make that 2022 года. It's me, да, years. Yeah. It's plural. Так. What else? What else? What else? Ручка. Ручка, ручка. Ручка? Yeah. Авторучка. Карандаш. Карандаш, пенсил. Пенсил, молодец. Так,
Paper? No paper. Тетрадь is notebook. Notebook. No, it's correct, it's okay. How many words you study September 2018? Maybe I know 100 words or more than, I think. Well, how many words I give for your test? 1,000? Yeah, 1,000. You not study 1,000? I study, but before I know more, before maybe 200, but now I forgot. Yes, it means da. Yes? Da, no, da. No, it's net. Нет, молодец. I give you that goal or something, task, study 1,000 words. Yeah, I know. Why you not make 1,000 words, only 100 or 200? Здравствуйте. Так. Здравствуйте. Здравствуйте, да, здравствуйте. Так, what the word next? Меня зовут. А, магазин. Store. Меня зовут. Меня зовут, да. Как тебя зовут? Как тебя зовут? How are you? Ну, как тебя зовут? You tell before, Эмильтя. Как тебя зовут? My name Emeline. Yeah. Ну, это... What is your name? Да, молодец, молодец. Ну, you remember how many years? Like... Four years soon will be. It's good. You can read? Yeah, I read. Sometimes you write... Someone writing in your WhatsApp, I read. Молодец. Добрый день, Мухаммед, like that. Добрый день, Мухаммед. Так. Who give test? Rauf-Bek, go to test. Test. Наверное, big. This. Так, Rauf. What is this letter? D. D. What is this letter? K. K, молодец. What's the letter? L. Молодец. Здесь. И молодец. R. Так, this word. K. This word? I. Молодец. What is this number? Zero, молодец. This? Five. Молодец. This? Three. Молодец. This? Nine. Молодец. This? Eight. Молодец. This? Four. What? Four. Молодец. What? Eight. Молодец, Raul. I came to here. What's this number? 30. Huh? 30, 11, 1. 30. No, only one number tell. What's this? Only one number. What's this number? No, what's this? Only one. 15. Huh? 15. 11. 11, not 30. Ладно. No, this number, what? One. Only one. What? What's this one number? One. Okay, this? 7. Huh? 7, молодец. This? What? Four. Молодец. This? Three. Молодец. This number? Six. Молодец. Six. This? Five. Молодец. This? Two. What this letter? S. S. Молодец. А вот this letter? Рауф. What? T. Молодец. What you like? Alcohol. Huh? Alcohol. Oh, alcohol. What he do? I don't know. Ну ладно, дорогие товарищи. Вот провел тест без какой-либо подготовки. Сын сейчас смотрит видео, как взлетают самолеты. И вот он иногда, ну сегодня даже попросил, говорит, покажи мне пароходы. Там они одновременно выходят на главной странице. Вот. Ну и песни любят.
такая у него песня любимая стала тоже. Кроме Чайханы, Яла выступает. Он еще «Ласковый май» смотрит. Я имею в виду песню «Белые розы». Вот. Вот так, дорогие друзья. Я специально снимаю старенькие дома. Не так, чтобы показать вам только красоты. Обычную деревенскую жизнь. В моих первых видео, когда я приехал, я вначале не называл район или город, где я живу. Хотел купить квартиру. Но так как нет здесь жилья, вот этот район хороший. То есть подальше от завода, ну не завод, там фабрика по производству воды и от линий электропередач. Но здесь нет домов. Вот эти дома стоят, которые разрушенные. Хозяева не продают, а компании обычно строительные покупают и взамен дают квартиры. Ну, когда-нибудь здесь построят, посмотрим. Ну ладно, дорогие друзья, счастливо, до свидания, всего хорошего. Продолжим, мы идем в магазин. Вот я хочу вам показать, как растут на дороге у нас апельсины, мандарины, лимоны. И какая у нас здесь тишина. Здесь и сельская жизнь соединяется с городской. То, что находится ниже, там больше домов таких многоквартирных, а здесь практически одноэтажные дома. Здесь более комфортно. Смотрите, у нас хорошая погода, тепло. Кстати, супруга сделала одно видео. Может быть, я его тоже покажу. Оно... Что-то она представляла квартиру. Нашу малобюджетную квартиру. Там, в основном по-филиппински она говорила. И если она разрешит, я тоже сделаю отдельное видео. Ну и потом переведу не по ходу видео, чтобы вы ее прослушали, а потом, соответственно, я дополню, сделаю перевод. Что еще? Так. Она снимала это видео примерно. Сейчас я у нее спрошу. Сейчас она подойдет. О, мне на почту надо зайти. Я, по-моему, почта уже закрыта. Обед. Эмили, when you make video, what about for new channel yours? You tell about our apartment inside. When you make video, how many days ago? Или week ago? Да, yeah, week ago. Yeah, I know, yeah, I know, you not did upload. When you make this video? No, 1 week ago, 2 week ago, 3 week ago. 2 week ago, вот 2 недели назад. Ну, считайте, что, наверное, 1-го где-то февраля или в конце декабря. Ну, так и есть. То есть, зимою. Ну все, дорогие друзья, мы подходим к нашему магазину. Вот обратите внимание, я близко не буду снимать. Там сидят люди. Вот так отдыхают. Приходит этот кафе типа такое, ну, можно сидеть и отдыхать. Все, а это наш автобус. Yeah.
Okay, okay. Now I make up a little. Okay.